Доброго вам времени суток, уважаемые дамы и господа. Я Александр. Мы с вами на канале Печи Камины. И сегодняшнее мое видео будет посвящено печи, находящейся за моей спиной, а именно печи Nera от хорватского производителя Plamen. Данная печь имеет вот такую вот вертикальную вытянутую форму, большое смотровое стекло, которое позволяет любоваться огнем, и выполнена она из чугуна. Данная печь имеет номинальную мощность в 10 киловатт, но также эту печку можно разогнать и до больших мощностей, если топить в таком интенсивном режиме, что, конечно же, повлечет за собой и уменьшение срока эксплуатации печи. Но, скажем так, если данную печку топить в режиме нормального такого эксплуатационного горения среднего, если соблюдать нормативы, прописанные в паспорте печи, то печка готова выдать и уже указанные мной 10 киловатт. КПД приблизительно в районе 80%. Это такой хороший, достаточно показатель для большинства дровяных печей этой линейки. Итак, давайте посмотрим на нашу печь поближе. Верхняя крышка, она получается у нас цельно-литая, имеет вот такую вот интересную форму отливки. То есть, поэтому увидеть каких-то изъянов на данной печи практически не представляется возможным. Она впишется в любой интерьер. Передняя часть печи представлена дверкой, ручкой и зольным ящиком, а также внизу отсеком небольшим для просушки дров, хотя вряд ли много дров туда можно положить, но тем не менее какую-то, допустим, часть полежек можно в принципе положить и спрятать туда для дополнительной просушки. На задней стенке мы видим металлический кожух. Этот металлический кожух служит для еще более быстрого набора температуры в помещении. То есть воздух заходит вот отсюда снизу через эти отверстия, проходит по корпусу печи и здесь сверху уже выходит разогретым. А также этот воздух, который захватывается, часть его, он поступает еще и в топку. В топке я вам чуть позже покажу, там есть отверстия, через которые подается воздух для дополнительного дожига газов. Здесь же на задней стенке печи мы видим данные. Видим, что температура уходящих газов из печи составит 285 градусов. Видим, что печка 10 киловаттная. Видим, что КПД ее 80,9%. То есть вся информация, которая нужна для европейской сертификации, она здесь представлена. Итак, давайте посмотрим, наверное, на нашу красавицу спереди. И начнем мы с ручки двери. Ручка двери открывается достаточно плавно. Такой стандартный механизм. Очень плавно, очень удобно. Ручка хорошо лежит в руке. Естественно, ручка будет нагреваться. Для того в комплект печи входит рукавичка. Рукавичка вот такая вот, бережно хорваты нам положили, для того, чтобы можно было еще с большей любовью эксплуатировать данную печь, не обжечься. Вот. Здесь мы видим механизм, сам механизм открытия дверки. И здесь вот такая вот стандартная еще и дополнительная доводочка. Это для докатки используется, для того, чтобы дверка плавненько так закрывалась и скользила по вот этому рычажку. Здесь обращу ваше внимание, не во всех печах вот эта вот
часть, куда у меня палец вот сейчас заходит, она выполнена из чугуна. Часто так бывает, что выполнена эта часть из металла. Металл со временем прогорает, и воздух начинает подсасываться в топку через это место. Но я не буду называть вам печи, которые, так скажем, страдают этой болезнью, но такие печки есть. Давайте посмотрим дальше. Стекло посажено у нас через термированный шнур. Шнур этот очень хорошего качества, он не дешевый, так скажем. Соответственно, срок службы этого уплотнителя он будет достаточно высок. И максимум, что со временем потребуется, это просто приклеить его обратно на место, если он у вас где-то начнет вываливаться. Здесь стекло посажено на точки крепежные. И хочу обратить ваше внимание, что сверху, вот здесь, где палец у меня сейчас идет, здесь нету шнура. И это отверстие необходимо для того, чтобы в нашу топку поступал также воздух. То есть печка его подсасывала через стекло и вкидывала сюда в топку для того, чтобы стекло не коптилось. Что еще есть здесь на передней части, помимо дверки и стекла? Есть огромнейший большой зольный ящик. Он не просто большой, он действительно огромный, он вот такой вот стилизованный, интересный. И что самое главное, чистить такой зольный ящик можно не после каждой топки. Здесь внутри зольного ящика мы видим регулировку процесса интенсивности горения. Здесь видно, как перекрывается рычагом полностью и открывается как раз таки система подачи воздуха сюда, в колосниковую зону. Очень плавно все сделано. Здесь же также все выполнено из чугуна, за исключением вот этих вот боковых вставок и самого зольного ящика. Но хотя крышка вот эта, она также выполнена из чугуна. Поставим ее обратно. И обращу ваше внимание на то, что зольный ящик тоже герметично, так скажем, прижимается через вот этот вот термированный шнур. То есть очень герметично. Практически нигде нет подсоса воздуха в нашу печь. То есть извне он откуда-то не приходит. Это говорит о том, что режим горения будет на очень высоком уровне у нас проходить в печи. Давайте заглянем вовнутрь. Внутрянка представлена колосником. Колосник также съемный. Состоит он из двух частей. Эти две части заменяемые. А заменяемость в таких печах это очень такой хороший показатель того, что производитель, как говорится, заботится о не только первых нескольких годах вашей эксплуатации печей, но и о дальнейшей, так скажем, эксплуатации. Сразу же в глаза бросается нам вот на задней стенке вот эти вот отверстия. Такая перфорированная пластина идет с отверстиями, через которые подается воздух сюда в топку. И такая подача воздуха оптимизирует горение внутри топки. То есть он очень равномерно подается. Поэтому газы, которые не сгорели при первичной подаче воздуха отсюда из колосниковой зоны, они догорят уже здесь практически полностью. Слева и справа вот по боковым стенкам мы видим крепежные элементы, как раз таки показывающие то, что наша печка не цельно литая, она состоит из множества частей, которые могут заменяться. Если мы посмотрим наверх, то мы увидим первичный зуб, отбойник, выполненный из шамотной керамики. Сама по себе очень достаточно легкая, но долговечная. И весь тепловой удар первичный попадает вот именно на нее. Дальше наше пламя делает оборотистость, попадает в еще один отбойник чугунный, который находится сверху. И делает Г-образный вот такой зигзаг, и только после этого выходит уже в наш дымоход.
Диаметр дымохода 150 идет на этой печи, один из самых распространенных для большинства печей этой марки. Мне хотелось бы уделить особое внимание визуализации нашей печи. Очень большое панорамное стекло. Оно позволит любоваться процессом горения дров. И давайте посмотрим на размеры этого стекла. 27 сантиметров ширина и 56 сантиметров высота. Очень хорошее большое смотровое стекло. Что касается дров, которые можно положить в эту печку, в нее можно положить достаточно большие дрова. Ну, возьмем вот такой вот полуметровая полежка. Закладка дров здесь будет вертикальной. Если мы захотим с вами полуметровые дрова закладывать, то пожалуйста. Если мы захотим с вами закладывать дрова в горизонт, то здесь дрова больше 40 сантиметров вряд ли получится положить. Ну, в идеале это 30-35 сантиметров дрова, они достаточно хорошо будут ложиться. Ну что, друзья, вот такое у нас сегодня получилось видео на печь хорватского производителя, печь Neru. Если у вас есть какие-то вопросы, задавайте, пишите комментарии. Мне будет очень интересно на них ответить. Ну и всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ждите новые видео.